Двойной узел. Самый простой узел. Берем галстук, накладываем его на шею. В правой руке оставляем короткий узкий конец, а в левой длинный широкий. Накладываем широкий конец на узкий. И делаем два полных оборота вокруг узла, оставляя широкий конец вправо. Раз. И два. Продеваем широкий конец сквозь шейную петлю. И вставляем широкий конец в двойное ушко. Протягиваем его вниз так, чтобы было видно двойное завязывание. Двойной узел готов.